В марте 2017 года Кара Эмеральд выпускает свой первый мини-альбом под названием Emerald Island. Этот альбом выпускался в рамках концертного тура с тем же названием. Альбом выходил как на CD, так и на виниле в виде пикчер-диска. Я этот альбом для своей коллекции не покупал. Альбом был выпущен Grand Mono Records в марте 2017 года, в начале самого масштабного концертного тура певицы. Тур так и назывался Emerald Island. Мини-альбом был спродюсирован Дэвидом Шройерсом и Яном Ван Верингеном. Авторами музыкального материала альбома были традиционно Дэвид Шройерс, Винсент де Джорджио и Гай Чемберс. Музыка мини-альбома была вдохновлена жанром экзотической музыки, популярным в 50-х и 60-х годах. Emerald Island содержит 6 новых треков, 2 из которых инструментальные. Кара рассказывала о работе над альбомом. Меня вдохновили многие новые жанры, которые я раньше не слушала. Один из них – экзотика, странный музыкальный жанр из 50-х и 60-х годов, когда они пытались копировать музыку из далеких мест. Это была их вымышленная идея фэнтези. Так что представьте себе барабаны, звуки джунглей, крики и тому подобное. Ребята, с которыми я работала, настоящие звуковые задроты, и им это просто нравится. Им нравится втиснуть все это в мой звук, так что это то, что мы делали. Открывает альбом атмосферная инструментальная композиция Exotic Flu. В ней отличная партия фортепиано, а фоновые шумы звучат очень похоже на тропический остров, что и призван представлять этот альбом. Первая песня на альбоме – это Tahitian Skies, которая является лучшим треком альбома. Это захватывающая история джазовой мелодии в сочетании с безупречным вокалом Кара. Вторая половина песни инструментальная, но это тоже запоминающийся бит, который идет на протяжении всей песни. Далее следует завораживающая песня The Ghost of You, которая более джазовая и напоминает первые 2 альбома Emerald. Трек очень похож на джазовую песню 40-х годов. Третья песня альбома Never Ever отлично написана и прекрасно спета, отличное соло трубы. Песня повествует историю, похожую на историю из трека Tahitian Skies. Затем следует веселая песня What You Got, запоминающимся битом. У песни интересный текст, к примеру, строки, которые повторяются. Вы можете называть меня сумасшедшей, это мое второе имя. Закрывает альбом инструментальный трек The Dark. Композиция джазовая, как и песня The Ghost of You, и имеет статический треск на заднем плане, такой, который можно услышать на старой пластинке. Общее мнение об альбоме – альбом оригинальный, с прекрасным материалом. Без сомнения, это одна из лучших работ Кары Эмеральд. В одном из своих интервью певица рассказывала, что ее личная жизнь не изменилась благодаря заслуженному ею успеху. Несмотря на свой успех в родной стране и за рубежом, Кара Эмеральд так и не начала жить как богатые и знаменитые. «Роскошное существование не для меня», — говорила Кара, «потому что тогда ты будешь изображать из себя нечто, кем ты вовсе не являешься. Хотя, смотря что подразумевать под понятием «быть богатым», — говорила Кэролайн. Это огромная роскошь, когда я могу делать то, что хочу, и мне не нужно больше проверять свой баланс. Можно было ожидать, что в результате изменится моя социальная жизнь, но, к счастью, этого не произошло. У меня все те же друзья, что и раньше». Певица говорила, на высокомерии и самоуверенности далеко не уедешь. В Нидерландах скромность и готовность работать приносит больше дивидендов. Теперь я стабилизировалась, и я привыкла к ситуации и научилась отдыхать. Способ отдыха не изменился. Немного повозиться по дому, сделать покупки. Мне также нравится ходить куда-нибудь поесть. И я считаю это огромной наградой, когда я усердно работаю, особенно потому, что я живу такой дисциплинированной жизнью. Поэтому я позволяю всему этому идти своим чередом. Беру такси и ем все, что захочу. В свободное время я предпочитаю не пользоваться косметикой. Это имеет значение. Даже когда я использую помаду, я уверена, что меня узнают. Как-то в интервью Кара сказала: «Иногда я боюсь, что я израсходую всю свою хорошую карму, потому что я постоянно чувствую себя самым счастливым человеком в мире во всем, что я делаю. Моя музыкальная история – это своего рода сказка».
2017 году певица выпускает еще один мини-альбом, который назывался Metropole Orchestra and Cara Emerald by Grand Mono. Альбом был записан Cara совместно с нидерландским оркестром Metropole. Это гибридный оркестр, сочетающий в себе стили джаза, биг-бенда и классического симфонического оркестра. В составе оркестра от 52 до 97 музыкантов. Оркестр универсален во многих музыкальных формах и оснащен двойной ритм-секцией, одной для поп и рок-музыки, а другой для джазовой музыки. Мини-альбом выпускался на CD, а также распространялся через музыкальные интернет-платформы. В июне 2020 года Emerald выпустила свой первый сингл за 3 года – песню «Wake Up Romeo». В то время Cara Emerald и ее команда, как и многие творческие коллективы во время карантина из-за ковида, получили массу свободного времени, которое и использовали для записи нового сингла «Wake Up Romeo». Песня повествует о том, как вызвать спонтанную любовь в продолжающихся отношениях. Заводной получился трек. Сингл продавали исключительно через интернет-платформы в виде файла. В конце августа 2022 года было объявлено, что Caroline стала вокалисткой своего нового музыкального проекта The Jordan. Caroline Вандерлео вернулась с новым именем, новым звучанием и новой миссией, показав всю глубину и широту своей художественной трансформации. Как-то Caroline пригласили для участия в радиошоу. Ее попросили одеться, чтобы она выглядела в соответствии со своим звездным статусом, так как она носила постоянно повседневную удобную одежду. Эмеральд была удивлена. Это же не телевидение, а радио, какая им разница, во что она будет одета? Но от нее ждали, что она будет выглядеть как звезда. Этот случай заставил Caroline призадуматься. Она решила переосмыслить свой имидж и стиль. В конце концов, она организовала свой новый музыкальный проект The Jordan, в котором она избегает экзотики в пользу более темной, мечтательной и более сдержанной звуковой среды. Она объединилась с продюсерами Дэвидом Костоном и Эгом Уайтом для записи нового альбома под названием Nowhere Near the Sky. Свой вклад в этот альбом сделал и британский музыкант Адриан Атли. Caroline рассказывала о своей работе с Дэвидом Костоном. Когда мы начали работать над альбомом, он был великолепен во всех отношениях. Он был всем, что мне нужно. И я многим ему обязана, потому что он действительно спас меня во многих отношениях, как в личном плане, так и в музыкальном плане. Он вселил в меня уверенность, он поддерживал меня и относился ко мне серьезно. Но он также критиковал мой выбор. У нас было много обсуждений, и я чувствовала, что он меня уважает. Caroline позиционировала свой новый проект The Jordan как старт нового этапа своей творческой карьеры. Вандерлео приняла довольно смелое решение выпустить первые несколько синглов с дебютного альбома своего нового проекта The Jordan, не раскрывая своего участия. Как она сказала, она хотела, чтобы концентрация внимания слушателей была на музыке и не ассоциировалась с ее уже раскрученным брендом Cara Emerald. Свой уход от бренда Cara Emerald Caroline воспринимала как постепенный процесс. Она объясняла, что большим заблуждением было считать, что Cara Emerald был сольным проектом. На самом деле этот бренд был группой, состоящей из ряда авторов песен и продюсеров, включая и саму певицу. Но именно она была публичным лицом этого музыкального бренда. И вот ирония в том, что хотя The Jordan звучит как название группы, по сути это выход певицы в одиночку. The Jordan – это название района в центре Амстердама, площадью чуть меньше 1 квадратного километра. Он считается самым красивым районом голландской метрополии. Caroline Вандерлео выросла в этом районе. Дебютный альбом ее нового проекта вышел в феврале 2023 года под названием Nowhere Near the Sky. Этот альбом выпускался лейблом Cookin Vinyl. Он выпускался как на CD, так и на виниле. Но я этот альбом для своей коллекции не покупал, потому что в то время в нашей стране уже 2-й год шла война. По поводу винилового формата записи альбомов Caroline как-то сказала: «Я бы с удовольствием больше слушала винил. Я люблю винил, но почему-то у меня никогда нет времени просто сесть и послушать его. У меня очень хороший виниловый проигрыватель. У меня много действительно крутых вещей на виниле, но большую часть времени я слушаю потоковое вещание». С альбома Nowhere Near the Sky было выпущено 3 сингла. Это треки
You Don't Even Know Me, Naked in the Sun и The Room. Дебютный альбом The Jordan – это новая глава, которая всесторонне переписывает историю прежнего имиджа певицы в роли Кара Эмеральд. Полная смена музыкального стиля. На поверхности полная откровенность и неприкрытая правда. Вокал более чистый и мощный, чем все то, что она записывала ранее. Трип-хоп и фолктроник окутывают ее голос магией и тайной. Все песни альбома написаны Каролайн Вандерлеу в сотрудничестве с другими авторами. Песни сочетают лирическую поэзию и кинематографические аранжировки с грубой женственной остротой. Первой песней, которую Вандерлеу и Костон записали для альбома No There Near the Sky, был трек The Room, который и открывает альбом. Это плавно развивающаяся баллада с оттенками Ланы Дель Рей. Эта песня послужила стартовой площадкой для музыкального наполнения всего альбома. Большинство треков на альбоме говорят о разочаровании прошлым. В треке Best Damn Day «Лучший проклятый день» певица поет: «Я слишком много миль шла по этой дороге, слишком прямо». Песня звучит как жизнеутверждающий прыжок к свободе. А в треке A Price to Pay она кричит: «Я не собираюсь быть твоей танцовщицей, я не была рождена, чтобы быть такой милой». В общем, песни звучат резко. По этому поводу певица пояснила: «Я немного боюсь, что люди подумают, что я очень злая, но это не так. По крайней мере, не такая злая, как я звучу на этом альбоме. Но я думаю, что если вы в этом бизнесе долгое время, и если вы переживаете то, что пережила я, то есть вещи, с которыми у вас просто нет времени смириться. Я просто пыталась все время делать лучшее для всех. Я чувствовала себя очень ответственной. В то же время у нас была эта стилевая концепция бренда Кара Эмеральд, которой было недостаточно для меня. Я хотела создать что-то, что было бы ближе ко мне. Я всегда была на сцене, представляя что-то, что все меньше и меньше походило на меня». Такое положение терзало певицу. Это начало казаться мне очень неправильным. Я всегда была там, улыбалась всем, была милой и делала то, чего от меня все хотели. И я чувствовала себя очень невидимой и неслышимой. Каролайн понимала, что от успешной поп-звезды никто не хочет слышать о ее разочарованиях. Это означало, что, хотя она была и остается чрезвычайно благодарной и признательной за свой успех, она сдерживала свои чувства. В своем новом проекте The Jordan певица выплеснула это в ее новую музыку. «Я даже не собиралась этого делать, просто так получилось», – замечает Каролайн. Внутренний огонь певицы очевиден в музыке The Jordan. Это честно, трогательно и смело. В треке Catwalk трип-хоп встречается с меланхоличной музыкой лаунж. Песни Catwalk и Someone New – это взгляд в будущее и принятие нового образа жизни. В песне Naked in the Sun описывается ее разрыв с прошлым. Песня You Don't Even Know Me была выпущена как сингл. По сути, это заявление о музыкальной идентичности певицы и отношениях ее поклонников с настоящей Каролайн Вандерлеу. Трек Temptation – это песня ободрения. Певица написала ее для себя и для других женщин, чтобы они продолжали бороться за то, чего они хотят. Каролайн объясняла: «Мы живем в интересное время с новой волной феминизма, из которой мы все можем извлечь пользу. Но для этого нам нужно встать и освободиться, потому что никто не сделает этого за нас». Вот о чем песня Temptation. Надежды Каролайн на успех проекта The Jordan были умеренно реалистичными. «Я надеялась, что смогу гастролировать по всему миру, не обанкротившись», — говорила она с жесткой честностью. Возможно, финансовая опасность является обратной стороной свободы. Многогранный захватывающий альбом No There Near the Sky в музыкальном плане основан на трип-хопе 90-х годов. Тем не менее, 15 песен альбома по-прежнему кажутся абсолютно современными. Каролайн объясняла: «The Jordan является тем, кем я есть сейчас, то, откуда я родом, а также определяет, куда я хочу идти. The Jordan гораздо более личный не из-за стиля, а в основном из-за текстов. В текстах я рассказываю свои искренние истории. А жанр – это просто то, с чем я сейчас экспериментирую. Это не значит, что мне нравится эта музыка больше. Это просто значит, что мне нужно было что-то другое». Для поклонников прежних работ Кара Эмеральд творчество нового проекта The Jordan, несомненно, стало вызовом. Но певице удалось записать интересный и качественный материал, повествующий о прошлом и одновременно смело устремленным в новое будущее. Вопрос в том, что будет в этом будущем. Могут ли фанаты певицы надеяться и ожидать ее дальнейшей трансформации, ее дальнейшей эволюции, или же ожидать новых работ от ее музыкального проекта The Jordan?
В 2023 году в своем интервью журналистам певица сообщила, что уже она начала работу над своим вторым студийным альбомом для проекта The Jordan. Но вот сейчас уже заканчивается 2024 год. Но все-таки мы будем надеяться, что мы увидим продолжение творческого пути Кэролайн Вандерлео. Я бы посоветовал каждому любителю музыки иметь в своей коллекции хотя бы один альбом Кара Эмеральд, независимо от того, какому стилю музыки вы даете свое предпочтение. Я думаю, у каждого наступит такой день, когда послушать ее песни для вас будет большим удовольствием. Я благодарен певице Кэролайн Эсмеральде Вандерлео за ее прекрасные песни. Ну а на этом на сегодня все. И если очередная российская ракета не прилетит в мой дом и ядерным грибом не накроет наш город Киев, если у нас будет электричество, если нас не затопит, потому что оккупанты могут взорвать дамбу, если у меня будет такая возможность, я и в дальнейшем буду стараться делиться своими впечатлениями о творчестве интересных исполнителей. Приятного прослушивания музыки и мира нам всем. До свидания.